Всем привет! С такой проблемой иногда сталкиваюсь в летнее время, что когда машина постоит на солнце, когда открываешь двери, очень сильно скрипят вот эти направляющие, по которым ходит дверь. Вот. Ну, такой пластик такой неприятный скрип громкий. Это происходит только когда машина очень горячая, на солнце разогретый кузов. Когда там в тени, либо дождь, там, либо просто прохладно, этого не происходит. Разные смазки пробовал, и литол, и графитовую смазку. Ну, короче, все я пробовал. Даже пробовал смазывать машины маслом, но как-то надолго не хватает сильно. Но сейчас такая ситуация, мне нужно взять машину, там, собираемся с семьей ехать, а звук такой неприятный, и как бы нет времени разбираться, да и смазка уже в багажнике там была, там тюбик маленький закончился. Короче, как можно выйти с этого положения? Сейчас покажу. Лайфхак заключается в следующем. Вот, например, эта дверь. Слышите, какой скрип? Здесь такая штука у меня. Это полироль для пластика. Ну, для торпеды, такое молочко. Делаем так. Побрызали. Все. Разработали немножко и как бы нормально. Может чуть-чуть скрипит, но я думаю, что она... Ну, смысл в том, что, ну, видите, вытирает его просто сильно. Чуть добавили. Оно восковая, эта штука. Там есть какой-то процент воска, и оно сейчас свое даст. Ну, вообще есть маски специальные для этого. Но если такая ситуация, как у меня, что нет времени идти за смазкой, то этот вариант. Слышите, какой звук? Как будто какой-то Жигуль старый открывается. Промазали, разработали чуть-чуть. Все, уже не скрипит, пожалуйста. Лайфхак. Сейчас так все двери пройдусь. Тут почему-то, кстати, не скрипит. Вот так вот можно обойтись с этой проблемой. У меня тут багажник лежит, когда машину мою, то обычно пластик натираю. Так, у меня все. Спасибо за просмотры. Кому было полезно, очень рад помочь. Напишите в комментариях, попробовали ли вы и насколько хватило такого решения. Я не думаю, что сильно прям надолго хватит, но быстро, легко. Можно так обойтись. Такой себе лайфхак. Спасибо за просмотр. Все. Всем пока.